хорошее, оно как быстро принимается, к этому привыкаешь, и это воспринимается как должное. Но все-таки, почему, почему все-таки хотелось бы, хотелось бы, чтобы получали удовольствие наши клиенты, получали удовольствие мы, это все-таки говорить о плохом. Почему есть все-таки на рынке какие-то моменты, которые приводят к тому, что пусть даже не наши клиенты, но люди получают неудовлетворение. Вот хотя, хотелось бы о таких моментах сегодня вам рассказать, показать и предостеречь от того, чтобы такое не произошло, с вами, не произошло с вами и с вашими клиентами. Говорим о том, что это стоп, неякис на векло. Ну, я в этом случае или окно, окно я сравниваю, сравниваю, скажем, с тем, что нам всем понятно. Для меня понятно, я решка Для меня там хлебом не кормить, да, пирожек пусть кушать я вот сравню наше окно, наше окно с тем тортиком, с тем тортиком, который может быть презентовать любая хозяйка. Вот приклад, тортик вроде бы, кому он понравится? Кому-то он может понравиться, в принципе. А кто-то его может руки не взять. То есть он может быть внешне, мне не очень понравится, потому что ну, текущий крем, который взять в руки, испачкаю руки, насколько это приятно. А кому-то может быть это приятно. Та же самое окно, которое может взять окно, и требования клиента к тому окну, они будут не совсем большие. И то окно, которое не отвечает, в принципе, функциям или тем там, нормативам ДСТУ, которые мы уже озвучили, оно, в принципе, не виповедает, Но оно по бажаниям и нужным клиентам отвечает. Он с этим проблемным окном будет жить 5-10 лет, вроде бы и хорошо. Ну ладно, повезло тому производителю, которому попалось это окно его, его, скажем, не постигла участь, его не постигла участь вот такого случая, то есть тот тортик, это то же самое, вот это вот плачущее окно. Это ежедневная вода, это влага, это конденсат, это грибок и так далее. Его не постигло это лучше. Но могло постигнуть, и тогда бы было что? Тогда бы, наверное, был бы вот такой вариант. Это тот разъяренный клиент, который звонит и говорит, ребята, что вы мне поставили, у меня дома проблемы, у меня одно, второе, третье и так далее. Вот нам такой вариант нужен, нам он подходит, я думаю, что, наверное, всем нам этого не нужно. Это он с тещей разговаривает. Да, но перед этим тещей ему что ты заказал, я ему на день рождения подарил окно, оно такое проблемное, да. И после этого он весь этот негатив передрисует продавцу. Ну и вот второй вариант, допустим, того же самого окна или того же самого торта, который предлагает продавец совсем другое дело. Он более вкусный, он приятен и после, после скажем так, его... Нет, а ну, да. это после да. того разговора тёшь ему с пирогом. те же да, самые да. подтеки, да, да, да. <свят> да. Это, это она, она сам... ему уже тоже. Но они более аппетитные, они уже вкуснее, и они уже <свят> не так пачкают руки. Это, и это мое вот мое вариант мое мое или, мое мое скажем так, результат того тортика или того окна может быть вот таким, я думаю, это но много. Это тоже тёшь. Анализируй все-таки причины возникновения вот этого некачественного окна. я выделил несколько этих причин. Скажем так, вот эта первая причина, наверное, это, это, наверное, основная, скажем, причина. Если выполнив это требование, то есть доверься профессионал, профессионалам, выбери ту компанию, которая может тебе выполнить, выполнить твое замолние если ты нашел ту компанию, все остальные причины можно даже не рассматривать. Она, по большому счету, выявит твои потребу, она выяснит, что тебе нужно, она сделает все, что надо, и будет все, все, идеально. То есть, выполняя первое, или не допуская первую причину возникновения некачественного окна, можно снять с себя все дальнейшие проблемы. Ну, я думаю, если... Я думаю, что спиртпрац с нами все-таки покажет о том, что мы вот этому первому требованию, первому критерию отвечаем целиком и полностью. Следующее. Неверно вызначены функции окна, которые, которые человек хочет или которые окно должно забеспечить. Те моменты уже, в принципе, сегодня озвучились, и Максим рассказывал. То есть, если, если опять же, отходить от окон, для того, чтобы было где-то, может быть, более понятно... Приклад. Продается электроники в магазине, да? То есть пришел клиенту, клиент пришел, а у продавца стоит такой телевизор, такой телевизор и такой телевизор. То есть это человек, который продает то, что у него есть. Он взял, он видит, пришел человек. Спрашивает у клиента, по большому счету, где-то он делает, но он все равно подводит под то, что у него есть, у него выбор, вот он ограничен намного. Мы же в данном случае, мы компании, которые не только продаем, мы компании, которые производим, мы можем Сделать, сперва спросить, что вы хотите, посоветовать вам, потом это все сделать и продать То есть мы не ограничены нашими возможностями Наши возможности, то что сегодня мне уже вопросы давали, вот есть такие защелки и так далее Мы это можем применить, мы можем это найти, мы можем это в своих изделиях применить И вот это наше преимущество, мы не продаем то, что есть И те сегодня в Черноцах ну, не так уж и много производителей, по большому счету, а продавцов очень много И те продавцы, они тоже самое продают то, что у них есть, продавцы окон мы же готовы показать, что у нас есть, мы готовы продать вам все. То есть, выбирая функции окна, мы опять же уже понимаем, какие потребности клиент хочет от этого окна получить, и мы потом обеспечим в заказе и в исполнении этого окна те функции, на которые человек надеется. Как продолжение, опять же неверный выбор профильных систем то стеклопакета, потому что разное предназначение окна подразумевает разное исполнение этих окон. То, что вам озвучили Евро-60, Евро-70, Генео и так далее, в каждом случае можно применить свой вариант. Он может быть более экономный, но он вам в этом случае подойдет. Зачем платить больше? И в то же время, если вы не готовы платить больше, ну, кто-то должен вам подсказать, каким последствиям это приведет и что делать дальше. Выбрали, выбрали следующий этап все вроде бы выбрали и критерии вызначили и какую систему и потом продавец называет цену и вот тут иногда бывает грубо говоря, шок у клиента да? почему так дорого почему так дорого и сразу все скажем так побожания все будущие перспективы у клиента у этого почему-то пропадает и для него важна цена к чему это приведет, я дальше покажу. Вопрос все-таки, может быть, не стоит однозначно экономить на сегодняшних, скажем так, капиталов вкладных, а что будет потом. Дальше уже пошел процесс изготовления. То как раз вот то, что декларируем мы, то, что мы профессионалы, у нас профессионалы не только в тех людях, которые встречают вас при Витале Белус, который работает с вами. У нас профессионалы все, у нас профессионалы те же самые замерщики, которые выезжают на объект. Они вот те документы, которые вы сегодня просили у Андрея Рубцова скинуть, это ДСУ по теплоизоляции, это те же самые ДСУ по окнам, они это все знают. И они уже в каждом конкретном случае, уже у клиента на объекте, они применяют эти требования, и они уже клиенту предлагают и советуют, что, как и почему. И вот эти наши профессионалы, замерщики, они помогают, опять же, на этапе замера решить те все проблемы, те возможные не гораздо, которые возникнут далее, уже решить. Следующая это подготовка менеджеров-консультантов. Про нее не будем тоже очень сильно говорить, потому что я думаю, в процессе работы вы убедитесь, насколько подготовлены наши менеджеры. Окно после того, как вы его заказали, пришло в цех. Тут ну, те люди, которых видели вы еще 15, 17 лет, 18 назад, на болезни эти 5 человек, они у нас еще остались они так само профессионально работают, они за эти 17-18 лет накопили такой опыт, который бесценен. И этот опыт передается сегодня новичкам, передается тем людям, которые сегодня работают на производстве. И той профессиональной подготовкой людей с цеха, обычных людей мы занимаемся ежедневно. Ежедневно. Те люди, которые приходят к нам в цех, они получают наставников, они читают документы, не просто пришел, ему сказали, крути сюда шурупы, ему объясняет ему дают технологическую карту, в которой расписано, что нужно делать и как, ну и вы в этом убедитесь, насколько профессионально работают наши люди. Приклад. Сегодня на одном из сайтов, проско... Павел, по-моему, показывал, это Киев, это... На одном из сайтов проскочила фотография, которая мне напомнила нашего клиента, клиент с Киева. И там фотография его дома, он ведет сайт свой, как он строит дом. Как он строит дом, он описывает все этапы, начиная от проектирования, строительства, окна. И вот он решил заказать окна. Когда он обратился в Киев, ну, стал искать, а где же таки можно сделать классные окна, и нашел компанию Балена. Он заказал окна с профильной системы Генео. Он заказал классные окна ну, ему недостаточно было той информации, которая была на сайте, которая была по рекомендации. Он приехал сюда с Стива, приехал сюда в Черноцы. Он приехал в Черноцы посмотреть, как делаются именно его окна. И, честно говоря, он когда зашел сюда, когда он прошел по производству, когда он погулял и посмотрел, посмотрел, как делаются окна, он говорит, я, честно, приемно вражный. Я тоже работаю на украинско-польской фирме, есть возможность меня с производством контактировать, бывает в Польше. И то, что увидел я, я думал, когда я ехал сюда, я думал, что это гаражное производство, как мы называем. Ну, это увижу что-то такое непонятное. Когда я увидел тут, и я очень говорит, горд, что у нас все-таки там на периферии есть такое производство, которое может делать так. То есть те люди, которые у нас работают, они предповедают всем необходимым требованиям, чтобы делать качественное окно. Технологии. Ну, технологии как говорится, не будем. Андрей Рубцов зараз прошел. Те 60 пунктов. Он поставит галочки, что мы не выполняем или выполняем. Ли. Я думаю, что там все 60 будет плюсов. Поэтому технологии мы обеспечим. У вас будет возможность через 15 минут на производстве это увидеть. Обладнание. Ну, про наше обладнание можно говорить долго. Вы сами убедитесь, это только, произво это только производители с мировым именем. Тут можно сказать большое спасибо генеральному директору нашей компании, Богдану Степановичу, который в принципе, даже когда мы рассматриваем вопросы покупки какого-то обладания, вопрос турецких, украинских, китайских производителей просто не рассматривается. Все должно быть лучше, все должно быть надежно, должно быть перспективно, должно быть на нормальном, солидном уровне. Будет хороший обладание, будет хороший выпуск. Поэтому мы на этом не экономим, мы стараемся жить в курсе всего того, что происходит на рынке окон и брать все самое лучшее. Ну и технология монтажных работ. Есть такое, такое выражение, что можно самое лучшее окно испортить плохим монтажом. И, наверное, и анализирует Павел не даст соврать, который у нас человек интернета, который там летает каждые 5 минут. Или постоянно в этих просторах интернета. Ну, порядка 90-95% рекламации с окнами это все-таки связано с некачественным монтажом. Ну, можно с гордостью заявлять о том, что у нас такие рекламации единичный, единичный, и с каждым годом все становится меньше и меньше, потому что, опять же, те же самые, те же самые требования, те же самые ДСУ, мы можем сегодня там остановить любого монтажника, некоторые моменты им задать, и они расскажут вам, как должно быть и что должно быть, и мы это контролируем. Неверно, я, если можно, на трех четырех слайдах, слайдах покажу, какие моменты, какие моменты могут возникнуть, если мы если не будем дотримываться тех в МОК, который я вызначил раньше. То есть, функции неправильно были, были выбраны. Духое окно, неоткрывное, соответственно, нет вентиляции, возможности вентиляции, проветривания, появляется грибок и есть проблемы. Система вроде бы это поворот откидное окно, левая сторочка глухая, правая поворот откидная Но опять же, и та система была вызначена, находится на высотке, на самых верхних этажах это окно, соответственно, там совсем другие требования к теплоизоляции. И опять же, тот стеклопакет -то профильной системы не обеспечивает, не обеспечивает всех необходимых требований. Соответственно, опять же, конденсат, опять же, проблемы. Вопрос, когда пришло назвать цену клиенту, клиент этой цены не совсем всегда понимают. Одни из параметров, которые закладываются в цену, но ну, это, наверное, основные параметры, это те материалы, которые применяются. Ну, мы говорим о том, что мы применяем только профиль компании Rehau, какой-то производитель, с каким именем вы уже, я надеюсь, поняли. Мы применяем стальное армувание, которое, опять же, согласно ДСТУ, ДСТУ должно быть не менее чем полтора миллиметра. Мы закручиваем это армувание с помощью специальных станочков, закручиваем крепляем до профиля. Даже такой элементарный или момент, который по большому счету обычному, наверное, споживачу и непонятен. Но я когда смотрю на окно, мне говорят, что вот это окно дешевле. Это самое первое, что я могу даже сказать, вот у нас <как> расстояние между шурупчиками, которые мы прикручиваем в да, у нас оно 20-30 сантиметров максимум. Представляете, вот через каждые 20-30 сантиметров нужно закрутить шуруп. И шуруп не просто такой, который там на базаре по 7 копеек подается, а специальный шуруп, который заходит в армувание. И у нас этих шурупов там, грубо говоря, там с 30-40-50, это тоже деньги. Я когда смотрю на окно, которое дешевое вроде бы, там шруп или один вверху, один внизу, а то и вообще его, его еще нет. Вопрос, насколько цена все-таки соответствует тому, что в это окно вложено. Какие последствия могут быть, ну, повторяться уже не буду. Последствия такие могут быть, в принципе. Это выгнутая створка, это опять же потом продувание, это импульс, который... Ну, поведет пластик. Проведет, поведет. То есть опять же прогнется, опять же будет неудобство. Это рама прогнула. И теперь тут зазорщик, который потрапляет по витре, это эстетический внешний вид не очень хороший. Приклад стеклопакета. Выполнен из некачественного стекла китайского производителя, на котором много различных точек, дефектов внешних, которые опять же не доставляют удовольствия клиенту. Это не лот. К чему, опять же, ну что можно по этому случаю озвучить? Неякисный замер. Вроде бы все хорошо, вроде бы все замерено идеально, но опять же, не выдержаны те требования по ДСТУ, по теплоизоляции окна. И вопрос размещения в окна в проеме вроде бы мелочь, если ты окно поставишь в одном месте, будет одно, скажем так, один, одно, одна эксплуатация окна, сместишь в другое место, совсем другое. некачественная, просто там Получается, про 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 проходит благо Нет, здесь смотрите, здесь какая вот широкая Знаешь, не замыкает, сюда тянет. Нет, не, здесь идеально все сделано. Я так думаю, я предполагаю. Это не наш окна, я предполагаю. Но я, глядя на эту, на эту конструкцию, на эту фотографию, читая вот это, я понимаю, что все-таки я как профессионал могу сказать, что здесь висталь очень большая, а вот здесь наружная стена, вот этот четверть, как мы ее называем, или откос, он очень маленький. То есть окно находится, вот те изотермы, те программы, которые Андрей Руцов вам показал, по ним можно просчитать, что это окно находится в зоне, где там будет все червоно, где, где, будут будет потери грандиозные. Оно находится тут в зоне, где минусовая температура, стена сама холодная. И они как две холодные там детали одной Конструкции приводят к тому, что, это... то есть размещение окна это опять же то, что может обеспечить замерщик. Ну опять же, замер. Вопрос о том, что утопил. Утопил. Насколько это эстетично, насколько это классно. А это окно же кто-то поставил. И ладно по большому счету властнику это примещение оказалось ну, достаточно такие условия. Но люди ходят, люди смотрят ну, и, что, и все. Его... Все, нормально, но все нормально. Посадил мне за все. Опять же, некачественный монтаж Вот Теплоизоляция не будет достигнута однозначно Какое бы идеальное окно ни было Но за счет того, что здесь Здесь, согласно тех ДСТУ По поводу проектирования и монтажа окон Здесь должен быть зазор 2-3 см А этого зазора нет Значит, соответственно, и тепловые расширения будут недостаточны И окно может просто лопнуть в углу А вторых, монтажный шов Как его создать Как туда задуть пену, грубо говоря, чтобы была теплоизоляция Невозможно То есть это будет проблема, которую клиент получит на этом, на этом слайде я хотел бы показать те моменты, которые, которых не допускают наши профессионалы, наши люди, которые готовятся. Вроде бы, да, это, это соединение двух, двух составляющих окна. Издалека эта дверь или это окно может быть очень привлекательно, но если подойти поближе, то я не думаю, что получит, скажем так, удовольствие клиент или получит удовольствие его друг, товарищ, который пришел посмотреть, что же ему поставили вот от этой вот щели, которая находится между двумя соединениями. То же самое здесь и соединение. То есть наши профессионалы этого не допускают. И вот приклад. Сейчас изготовления окон. Окон не были дотриманы технологии. И получилось, что в процессе эксплуатации створочка лопнула. Я удивляюсь, удивляюсь, когда мне озвучивают, что в зимний период времени. Мы очень много денег тратим на отапливание помещения. Вообще с профилем имеет, Мы имеем право работать, технологии допускают при температуре плюс 17 градусов. Вот представьте вы, как люди в Сидомом этой области, сколько нужно электроэнергии, сколько нужно тепла или вообще энергии затратить для того, чтобы отопить, отопить производственные помещения до температуры 17 градусов. Мы на этом не экономим. У нас температура в зимний период 17 и выше. А я удивляюсь, еще раз повторяюсь, в том, что когда другие производители рассказывают, то, что у них температура 5-6 градусов ну, это зимой. И монтаж при минусовой температуре то же самое. И это может быть. Зимой монтируют окна, вот такое бывает Бывает. Ну, Лобовь при 10 и далее, при 10 и ниже нельзя монтировать. А некоторые производители монтируют, потому что им горит, потому что это okay. не производители, потому что это продавцы, им нужно быстрее закончить монтаж и положить денежки в карман. Мы в этом случае отказываемся, мы говорим, мне давайте подождем, пока будет хотя бы минус 5, а минус 10. То есть температура, которая в помещении, мелочь, но нами это тоже выдерживается. Вот те стеклопакеты, которые, ну, насколько герметичны это стеклопакеты, опять то, герметизация стеклопакета, это входит в цену окна, и когда смотришь на стеклопакет других производителей, и тот герметик, а есть определенные требования в ДСТУ, ну, ты вот, не менее чем 7 миллиметров, смотришь на этот стеклопакет, а там вот герметика так миллиметр-два максимум. Насколько это... Насколько этот стеклопакет будет долго функционировать? А мы даем гарантию, но свои стеклопакеты тоже солидные. И сегодня за 17 летнюю У нас и на расход 2 мм герметика. Посмотри, что мы имеем в виду. Руфель. Мы говорим о... 68 Да

нет, вот этот разок мы его не продадим, мы будем использовать его для того, он чтобы показывать. По ну, рехау, оно же не делает. Продать пакету. этот, он все будет показывать, это реха делает. Пацаны. Не будем мы про него показывать. И а, за а за рекламу будете платить. Мы будем показывать эти пакеты, которые изготавливаем мы, и там достаточный уровень и достаточный, достаточная герметизация. Обладание, на котором мы изготавливаем, а сейчас на это пойдем, да? станки, которые вы сегодня Питажем, увидите, да? я на них останавливаюсь. Но на данный момент не буду. Ну, монтаж. То, что монтаж, мы опять же говорим, то, что мы не экономим этих монтажных материалов. У нас неоднократно были изверения по поводу ну, рекламации от клиентов, когда мы начинаем разбираться, почему, как, и выяснять, что все-таки клиент взял наши окна, а монтаж провел сам. И приводит это к тому, что все-таки полное удовлетворение оттока клиент не получил. Вот приклад, допустим, на этой фотографии я хотел показать те монтажные материалы, которые применяют некоторые клиенты. То есть я сегодня дома с утра. Нет, после, после ремонта осталось пару вот таких пластиночек, да, вы, наверное, знаете, да, пластиночки. Вот оно и применено тут. Вот скажите, насколько эта пластинка от гипсокартона может окно, держать, окно или дверь, как в данном случае, держать? Да она не будет держать. По нормам ДСТУ моя будет толщина не менее 1,5 1, 5 мм. Вот это те пластинки, которые применяем. Вот это та цена, которая дает не некачественный производитель, вот, устанавливая такие пластиночки. Или экономия на той же самой пене, которая должна быть забута в монтажный шов, а здесь ее нету. Как же опять же окно будет функционировать? А может быть оно хорошее? Некачественный монтаж может привести к тому, что в эксплуатации в дальнейшем опять же будут проблемы. Будут проблемы, они связаны, в первую очередь, как монтировали люди, какую пену они применяли, что здесь. Ну, такой некачественный монтаж, что он привел к разрыву конструкции. И рама установлена очень жестко, вот она и порвала если деформация идет то я... ну, рамой сида... рамы <сосы> необходимо, <есть>. это, <сосы> так, <закрыты> скажем так, забеспечить то, чтобы все те нагрузки, которые влияют на окно, вот задачи на крепления. На том надо крепить, еще и изгибает V-образно, так что да, смещение... это есть правильно. Да. А есть, что ставят клиньями, заклинивают камни прямо клинями, и все. Клиния, ну, скажем так, это... Вообще клинями окно не крепится, оно крепится только вот, вот этими монтажными материалами. Задача этих монтажных материалов передать ту нагрузку, которая действует на окно, передать на стену смягчить. На стену О, передать. Просто нет. Монтажная, это же не, не фиксация, а монтаж. Только передать. Ставится с чуть-чуть под углом, чтобы не прикасалось окно к стене полностью. Иначе его деформирует стеной и сразу окно трескается. Конструкция ваша немножко, жесткая. Если можно поправлю, все-таки окно стоит жестко. И окно за счет тех усилений, которые есть, которые рассчитываются, оно стоит жестко. Оно расширяется от температурных расширений. Куда? Расширение. Ну, в углы уходит. Ну, качество не использования... Если не все. Если проеме, все. Если вплотную, но мы говорим о том, что наши замечки, они вот этот зазор, они этот зазор обеспечивают, и тогда у, у окна есть возможность ее раздвигаться. Цветной профиль, если окна в цветном профиле по нормам, на каждый погодный метр расширяется на 2,5 метра при нагреве. То есть нам нужно обеспечить миллиметр. На, миллиметр. я извиняюсь, да, нам нужно обеспечить это расширение. А вопрос, если применить вот эту вот пену некачественную, которая до деформации не стейка, которая не дает расширяться окно, то она, конечно, придет к тому, что окно улопнет. Или наоборот, она первый раз расширится, а потом не вернется в исходную она положение. Она не эластичная. Это монтажная пена. Но есть разные виды монтажных пены. Но это не эластичная пена, поэтому она не является ни герметиком, ни фиксацией. Так? Она герметиком Монтаж не является. Она выполняет теплоизоляционные свойства герметики. Для того, чтобы обеспечить герметизацию. Нужно применять определенные материалы, которые у нас предоставлены, вот, показаны на этом стенде. Это мы называем евромонтаж, то есть это применение специальных пленочек, которые именно обеспечивают герметизацию именно вот этого монтажного шва и увеличивают срок службы пены. Но она ведь на этом не же под нижнюю планку, ведь сантиметра до для пенопласта. Мы такой задачи не стали. В данном случае... Он собран просто в узел и все. Да, мы не стали задачи, мы говорим о том, что вот... и Далее у меня этот момент тоже отражен, в принципе. Буквально одно слово. Вот это как раз тот монтажный шов, о котором мы сегодня говорим. Мы говорим о том, что задача монтажного шва. Вот этот пена, который теплоизоляцию создает. А есть еще моменты, которые нужно обеспечить. Это со стороны, скажем так, к шву, к шву. Требования такие, что он должен быть изнутри, он должен быть более щельный, то есть более плотный. То есть он внутри ни влагу не должен пропускать, ни с улицы воду в помещение. Да, это же разделка делается вот там. Разделка делается. Снаружи да, да. А с улицы применяется пленочка, которая позволит да. дышать, дышать пени. Вот такие монтажи мы тоже выполняем. И они отвечают всем требованиям. Сегодня, согласно тех ДСК, которые озвучили нам раньше, в принципе, монтировать без этого нельзя. Именно монтаж как таковым не является с нарушением. Только с использованием пленок специально, тогда все требования будут выполнены. Наши клиенты этими услугами уже пользуются и, в принципе, довольны. И по поводу монтажных материалов, которые применяем мы, опять же, это в свете тех требований, к монтажным материалам, так же, как к ну, любому окну есть, согласно ДСТУ, вымога, то, что окно должно служить не менее 20 условных лет. Монтажные материалы, к ним более высокие требования, и те же самые 20 лет они должны должны служить. Ну и завершающий, да, мы, в принципе, стараемся, мы стараемся, чтобы было все идеально, но иногда у нас тоже есть проблемы, мы учимся, мы стараемся, но наши преимущества, которые я тоже неоднократно, я не стесняюсь это озвучивать нашим клиентам, те проблемы, которые все-таки возникают в процессе изготовления или в процессе эксплуатации наших ком, мы эти проблемы готовы решать. Это наши проблемы, мы их... Мы клиента наедине с этими проблемами не оставляем. У нас создана сервисная служба, о которой уже говорили ранее, которая позволяет нам эти проблемы решить. И не просто решить их разово, а получить ту информацию о тех проблемах, которые возникли у нашего клиента, для того, чтобы сделать определенный анализ и применить в дальнейшем. Ну, извиняюсь, что так быстро сам себя подгонял, потому что понимаю, что время деньги. Спасибо за внимание, какие-то техники.